меня именно такой беговой азарт всегда присутствует, проверять грани своих возможностей, так скажем. Я загорелась сразу и согласилась на завтрашний день. Соглашусь, потом подумаю. Когда слишком много думаешь, начинаешь сомневаться уже. Да. Больше сомнений появляется. Люди, Понимаете. которые разделяют с тобой эту боль, видят тебя во всяких неприглядных Состояние. Ага. И это прям сплачивает, конечно. Ага. В моменте, когда бежишь, отваливаются все твои проблемы, которые там где-то в твоей жизни. Бег действительно запускает какие-то такие процессы в мозгу, когда ты понимаешь, что ты сильнее любых обстоятельств. Вот вы сможете по 4:35 пробежать. И я тогда вообще, честно, не верила, то, что это реально. Но оказалось, тренер был прав. И я вот именно с таким темпом и пробежала всю дистанцию. Средний темп вышел 4:35. Стабильно. Я же создавала это для друзей, поэтому это было, так скажем, я воспринимала это не как работу, а как именно полет фантазии, свое творчество. И очень радостно видеть, как ребята бегают в одежде, придуманной тобой. Это прям очень классно. Стараюсь завязать именно, чтобы по смыслу к тематике самого забега подходил внешний вид. И чтобы потом, после забега, у людей были эмоции, им было приятно держать тактильно и визуально смотреть на свою медаль. Всем привет и добро пожаловать в новый выпуск подкаста «Твоя беговая история», где мы говорим про бег. Мы ведущие Таня и Настя, и сегодня у нас в гостях Татьяна Артемьева, серебряный призер чемпионата России на 100 километров, архитектор и дизайнер. Сегодня мы поговорим про путь Татьяны в беге, про ее достижения и, можно сказать, про обратную сторону забегов, про дизайн медалей чуть-чуть. Выражаем огромную благодарность фотопарку. Это классное пространство в центре города с арендой залов для фото-видео-сессий, с командой визажистов, фотографов и видеографов. Приходите в фотопарк. Вот. Привет. Привет, Таня, Всем мы очень привет. рады тебя видеть. Вот, это наша вторая встреча, поскольку первая встреча у нас получилась очень интересной, живой, но она не записалась, поскольку петлички не сработали. Вот. Поэтому мы решили, что мы работаем на качество и решили перезаписать полностью подкаст. Вот, и повстречаемся уже второй раз. Таня, прости нас, пожалуйста. Спасибо тебе большое за то, что ты согласилась, несмотря на такие, и второй раз прийти к нам. Давай начнем с самого начала. Как и когда в твоей жизни появился бег, и в какой момент ты поняла, что это уже не просто хобби? Я с самого детства была довольно подвижным ребенком, любила везде бегать, лазать. И не то чтобы бег появился так резко в моей жизни, он где-то рядом всегда был. В детстве, в 5-6 классе я даже немножко ходила на секцию легкой атлетики, потом забросила, с родителями решили сделать упор на учебу, и я ушла там в предметные олимпиады. Вот. В школе, в студенчестве, если надо было пробежать кросс, меня просили за команду, за класс, я бегала, не занималась. Вот. А во взрослой жизни потом я впервые узнала о якутском полумарафоне в 2017 году. И вот тогда что-то во мне такое начало, как сказать, зарождаться это чувство, бросать себе вызов, бросить себе вызов, какой-то челлендж. И я немножко начала бегать по 6-8 километров, просто медленно бегала, и в 2017 году пробежала первый полумарафон. Вообще для меня такая дистанция была, я считала, как люди так много бегают. Вообще в моей голове это не укладывалось, какая-то запредельная цифра, поэтому мне было очень интересно свои возможности проверить.
И вот в 2017 году я впервые пробежала половинку. Было очень тяжело. Я ходила пешком, меня обгоняли бабушки. Вот. Но вот эта вот атмосфера праздника бегового мне очень понравилась. И вообще энергия людей, бегущих в потоке, вот это очень привлекало. Но меня привлекало только это, а сам процесс тренировок меня особо не вдохновлял. И я бегала только ради, вот, чтобы подготовиться к забегу, пробежать, все, потом мотивация пропадала, я забрасывала бег. Ну, по сути, в год 2-3 месяца только бегала, остальные месяцы я ничего вообще не делала. Из-за этого потихоньку набирала вес. Потом в пандемию вообще домашний режим. И у меня такая работа довольно ненормированная, ночами работала, режим был ужасный, и питание было неправильное. Из-за этого еще больше набрала вес, всего около 20 килограмм. И в 2022 году это был вот переломный момент, когда вес стал слишком большой, у меня начались уже проблемы со здоровьем, такое выгорание на фоне этого, стресс постоянный, фоновый. И я вообще была не удовлетворена и качеством жизни, и качеством своего тела. И вот решила что-то поменять уже твердо. И вот пошла в тренажерный зал. Походила я в него 2 недели, и он закрылся насовсем. И вот я уже не знала, что дальше делать. И вот как раз на глаза в Инстаграме попался... Ну, я следила до этого за страничкой Сулуспорт. И вот попался пост, где говорилось то, что объявляется набор во 2-ю группу к Роману Савину. И вот я решила, надо идти туда. Хотя я не верила то, что смогу систематически так заниматься, именно в определенные дни, в определенное время постоянно ходить на тренировки, потому что я, из-за работы у меня недосып был и так далее. Я думала, не смогу, но оказывается, очень даже можно вписать в свою жизнь беговые тренировки постоянные. Если хотеть. Если захотеть, вот. И вот именно с группой мне так получилось хорошо влиться в тренировочный процесс, то, что мне вот настолько полюбился бег, и бег в компании, и вот это все вместе в совокупности привело к тому, что дальше больше меня захватил бег. Вот. И в течение 1-го года я скинула лишний вес, 20 вот эти килограмм, и уже дальше начала улучшать показатели в беге. Вот. Считаю то, что именно серьезно бег появился у меня с 22-го года, систематический такой вот с тренером, именно на постоянной основе. А тогда, получается, Лидер Ран был, да? Да, тогда Роман был тренером в Лидер Ран. А Сулуспорт назывался Лидер Ран или Сулуспорт? Сулуспорт — это организация, сообщество беговое, а Лидер Ран — это была отдельно как беговая школа. Да, очень интересная история, да, именно как процесс становления, да, процесс к тому, как ты пришла в бег. Началось все банально, чтобы скинуть вес, Да. и вот дальше больше меня затянуло. Да. Как все мы приходим в бег, да, да. для того, чтобы сначала улучшить свою физическую форму, похудеть, постранить, а потом как-то хочется дальше, да, больше, если особенно получается, да, достигать каких-то целей, там, места, тумбочки, да, то уже думаешь, так, а может быть я могу там разряд получить КМС, там, МС и так далее, да. Кто-нибудь вам говорил, что бегом не худеют? На самом деле. Потому что если бегаешь много, то хочется много кушать. Вот, да. А у меня почему-то наоборот. Я вот, например, бегаю, да, и все равно как будто я вот немножко, я в весе теряю. Я, это анализировала, поняла то, что люди
сейчас здесь вот пробегав там месяц, хотят похудеть. А это на самом деле долгий процесс. Я, например, похудела за 8 месяцев только. И то сама даже не заметила. Мне все начали говорить, ты так похудела, типа, у меня не было цели такой. Ну, это бонус, как бы. Да, ну, систематическая, да, вот именно физическая нагрузка, она вот именно ведет, да. К тому же у тебя же бег был в такой пульсовой зоне очень низкой, да, там, наверное, в первой, второй зоне, да. И вот это именно первая, вторая пульсовая зона, она идет вот за счет того, что медленного жиросжигания, да, ну, как вроде как Главное так. постоянство, ага. И, наверное, немножко дефицит калорий все-таки как-то, да, еду подбирать, да? Или Чуть-чуть как? себя сдерживать Да, ну там от булочек. тортики, да, булочки, да. Я вообще не следила за питанием. Я вот тоже, кстати, в первый год особо не ограничивала себя, просто за счет именно беговой нагрузки вес ушел. Ага. Из-за того, что, ну, вот какой был образ жизни и какой стал образ жизни. Там организм уже нифига себе такой, и ладно, похудею. Да. Ну да, по сути. Вот когда бегаешь, именно больше как-то начинаешь заботиться о себе, что ли. Вот думаешь, у меня завтра тренировка, поэтому мне надо выспаться. И вот режим как-то выравнивается. Да, и с питанием тоже так же. Типа, у меня завтра тренировка, мне надо нормально поесть, чтобы утром не сдохнуть от голода. Углеводы. Да, есть такое. Согласна. Дисциплинирует. Дисциплинирует. Вот, сегодня ты сильная спортсменка, занимаешь призовые места на стартах. Что больше всего помогло тебе вырасти как спортсмену? Ну вот, во-первых, постоянство, дисциплина, монотонно выполнять именно план тренировок и именно делать тренировки по плану, не медленнее, ну, не быстрее в рамках самого плана. Вот. Ну, главное постоянство, конечно, это дает такой рост постепенный. Терпение. Да, вот терпение. Правило 3П. Постоянство, периодичность, постепенность. Да? Вроде как так Роман Савин говорил. Да, помнишь, у нас в подкасте что такое было? Правило 3П. Постоянно, постепенно, последовательно. Ну, то есть вот это как бы ключ к успеху. Да. Нам говорили, слушаться надо тренера, тогда все будет. Ты не думай, ты делай, типа. И ты должна его придерживаться, да. У меня был план, и я его придерживался, да. Вот. А так, когда ты поняла, что ты вот полюбила бег, что это приносит тебе удовольствие? Ну вот как раз-таки в первый год, когда вот я вливалась в групповые тренировки, вот у меня раньше я ленилась, а когда одна сама бегала вот медленные свои маленькие кросики, я так ленилась, прям с трудом себя вытаскивала на тренировки, а когда вот начала ходить на групповые, у меня такого чувства вообще не было. Я с радостью шла на занятия, ну как будто навстречу друзей просто пообщаться, поднять себе настроение. Хотя мы выполняли там нелегкие тренировки, мы прям умирали, но все равно вот это вот именно Сплоченность. Социум, вот эта вот социализация, очень помогла мне полюбить бег. Действительно. И вот то, что единомышленники, да, действительно очень важно, да, когда есть люди, которые понимают тебя, которые поддержат, разделят с тобой вот эти километры, эти интервалы, эти физические нагрузки, вот, когда есть люди, которые... Вы понимаете друг друга в моменте, короче, в этом полностью. И разделяете эту боль, да, и понимаете. Люди, которые разделяют с тобой эту боль, видят тебя во всяких неприглядных состояниях. И это прям сплачивает, конечно. Действительно. И в группе легче делать тренировки, как всегда. Я действительно не хотела в клуб беговой. Я очень сильный интроверт, несмотря на то, что мы с Таней делаем подкаст и зовем гостей.
Я на самом деле думала, что вот я похожу месяц к Роману, и потом иду в онлайн, короче, типа, если мне не понравится. Вот, оплатила абонемент, походила месяц, и там на 3-й или на 2-й тренировке сразу начали люди подходить, что-то знакомиться, я такая, привет, привет, вот, и уже в процессе тренировок поняла, что в целом, оказывается, очень интересно бегать в группе, поэтому я до этого сама тренировалась, бегала чисто кроссы, вообще не знала, что такое интервалы, переменный бег, там, длительные, всегда у меня были кроссы, там, 6, 8, там, 10 километров, и все. В группе оказалось очень интересно работать, вот. И я уже там, скоро будет год, да, наверное? Ну, в ноябре будет год. Это у нас 10-й выпуск. Да. Ты в первом выпуске была не в клубе. Ну вот, ну вот в ноябре будет год. В втором выпуске ты уже была в клубе. Да. Вот, выработалась сама привычка, а потом уже я полюбила этот процесс, это вот состояние, когда чувствуешь свое тело, прям бежишь, и такое чувство легкости, свободы появляется, и понимаешь, что ты прям живешь во время бега. Такое классное чувство. В моменте, когда бежишь, отваливаются все твои проблемы, которые там где-то в твоей жизни. И существуешь только ты, там, твое дыхание, прям ощущаешь, не знаю, ну это как будто прям иногда разливается прям вот эта энергия, тепло по телу. Не знаю, как объяснить. Ну да, ну я есть. понимаю. Или, например, ты пришла с какой-то проблемой, например, ну какая-то ситуация неприятная или что-то еще, какая-то задача, и ты побегала, и когда ты побегала, вот ты думала, до пробежки ты думала, все это там провал, там все это проблема, а после пробежки ты уже на такой эйфории, ты такая думаешь, я все решу, типа, все решится, все, проблема фигня, типа, задачи решатся. Вот, и даже какое-то, может быть, решение приходит именно в пробежке, да, типа, вот. Там. Ладно, я хочу рассказать кое-что. Короче, утренние тренировки, как я влилась в утренние тренировки, в эти в 5:30, да, у меня машина, и она всю зиму ездила, и я пришла в сентябре, уже октябрь, ноябрь, уже зима, короче, и меня поднимало с постели первое время только то, что я должна забрать своих одноклубников и отвезти в Триумф, короче, и я такая, я не могу их подвезти, и иду, да, это можно вырезать. Да. Мне кажется, это можно оставить. Да, дополнительная мотивация. Мотивация, да. Ищем мотивацию как можем. Ты состоишь в беговом клубе Сюрюк-Саха. Расскажи, пожалуйста, что тебе дает беговое сообщество и почему, на твой взгляд, многим бегунам важно быть частью бегового клуба. И расскажи про свой путь вообще по беговым клубам. Мы знаем, что ты сначала была в Савентим, потом Сюрюк-Саха. Расскажи про переход и вот про Сюрюк-Саха в общем. Вот я, получается, занималась 22-го в Лидер-Ран, он тогда еще был, и он еще не был Савентима. Ага, в 24-м году я перешла в Сюрюк-Саха. Случилось это очень спонтанно. Вот в 24-м году Роман меня с Марфой Троевой, они вместе готовили меня к САП-3. Ну, из 3 часов выбежать марафон, к московскому марафону. Вот тогда я пробежала за 2:55, вообще хорошо, по самочувствию это было хорошо. Вот, и через 2 недели, кажется, через 2 недели на половинке тоже я выполнила норматив КМС, 1:24 я пробежала в Питере, арена-марафон. Вот. И так в один момент практически выполнила 2 такие главные беговые мои цели. И приехала сюда в ноябре, и немножко такая была апатия, и не было дальнейших каких-то видимых планов, что делать дальше, какие цели ставить. Немножко была в такой растерянности. И вот в этот самый момент Роман сказал то, что Спиридонов Алексей Афанасьевич к нему подходил и предложил, чтобы я подготовилась к
100 километра чемпионату России, который будет вот на следующий год, в следующем году, и в Якутске. Вот, Это Улун Хомаров. да, это, вот. И я думала ровно сутки, подумала, то, что почему бы и нет, я в такой сейчас, ну, в хорошей физической форме, и надо себя проверить. Вот. У меня именно такой беговой азарт всегда присутствует, проверять грани своих возможностей, так скажем. Я загорелась сразу и согласилась на завтрашний день. И мы подошли к Василию Афанасьевичу, втроем переговорили, и он сказал: все, с завтрашнего дня приходишь ко мне в 5:30 на утренние тренировки, с моими ребятами будешь заниматься. И вот все, так я перешла, получается, в новую группу, и начала подготовку к 100 километрам. То есть, как сказать, у тебя не было вот этой в голове границы, да, типа там 100 километров, да, то есть как бы не было, да, стены такой, то есть это вполне достижимая цель была, да, по тем временам. До этого я как-то даже не задумывалась, то, что могу бежать. И резко, когда предложили, я прям быка за рога схватить решила и давайте. Вот так вот резко. Go hard, да? Я недавно поняла, что по ходу, кажется, добиваются результатов люди, которые вот именно с азартом. И меньше думают, мне кажется, именно сразу делать. То есть тебе предлагают, и ты меньше думаешь, и ты сразу соглашаешься и сразу делаешь, типа. А когда ты начинаешь думать, это сложно, это много, там потребуется, надо там рано вставать, всю жизнь свою как бы подстроить под утренние тренировки, под режим. И ты начинаешь придумать себе какие-то сложности, и из-за этого тебе кажется, что все сложно, типа. А когда ты такой, go, типа, поехали, все, типа. Соглашусь, потом подумаю. Когда слишком много думаешь, начинаешь сомневаться уже. Да. Больше сомнений появляется. Лучше не думать, да, сразу делай. Это как мы с Таней, да? Давай подкаст, и мы сразу такие, давай. Бежать вместе с напарником, выполнять тренировки гораздо легче в моральном плане, когда рядом, когда вместе с кем-то страдаешь, это всегда легче разделять боль. Вот с Аргаланой вот мы к 100 километрам вместе готовились, весь этот путь прошли, и очень необходимо плечо напарника, я скажу. Вот проходить через сложные тренировки, вот эти вот объемы, очень большие объемы же надо делать. Вот. И когда бежишь в компании за разговорами, время гораздо быстрее проходит. Вот эти вот утомительные длительные кроссы, допустим, по 40, по 35 километров. Когда одна бежишь, там все очень долго затягивается в своих мыслях. Иногда это тоже надо, конечно, но на постоянной основе это немножко начинает утомлять. И вот бег в компании это разряжает обстановку. Вот. И своего рода психотерапия даже получается во время пробежки. Ты более открытым становишься во время бега и можешь общаться на личные темы. Спадают все маски, да? Да. Может, совет какой-нибудь люди дадут, да? Который не приходил в голову тебе. Да. Можешь даже во время пробежки решить свои проблемы какие-нибудь по ходу дела, в разговоре. А после пробежки уже кажется, что все, проблем нет, оказывается, да, все решаемо, типа, да. Это фигня, типа, нормально. Поэтому мы очень стрессоустойчивые, и в тот раз, когда у нас не записался подкаст, мы не ушли там в отрицание, в торг, в депрессию, в маты и не искали виноватых. Мы просто такие, так, попробуем вытянуть звук, вытянули, давайте поработаем над качеством, и такие, давайте еще раз, типа. Давайте, ничего страшного. Да, типа такого. А мы спокойные, потому что мы бегаем. Вот, я согласна, да, вот то, что действительно бег в компании это намного
интереснее и намного легче, да, действительно разделять боль, как мы говорили. И с Аргланом бы мы тоже хотели бы пригласить Ди, на самом деле, потому что вот тема с закаливанием для меня, вот все-таки я повторюсь, тема с закаливанием для меня все еще остается открытым, потому что я помню, я видела ее рилсы, когда она бежала в сторону набережной, там она окуналась, это было в минус 45, потом она одевалась и обратно бежала домой. Что такое, короче? Я подумала, вау, какая девушка, типа, надо посмотреть, надо с ней поговорить с ней, как она к этому пришла. Это же не сразу ты вот проснулась утром, так, пойду на набережную, минус 45, отличная погода для купалки, да? Типа просто, короче, ну, как она готовилась, как это тело, в общем, подготовила. Вот. Я опять? Не опять, все еще ты. Все еще я, да? Пятый вопрос. Четвертый, да? Расскажи, пожалуйста, про дистанцию 100 километров и как ты к этому готовилась. Вот, ну, мы начали подготовку с декабря, а сам чемпионат был в конце августа. Но подготовка сложилась немножко нестандартная, потому что между ней возникло еще одно соревнование, такое игры Манчары. Ну, в Якутии довольно такое, как скажем, грандиозное событие. Местная якутская наша Олимпиада. И принимать в ней участие вообще честь. Я вообще не представляла то, что когда-нибудь буду участницей игр. И была очень рада, то, что мне предоставилась такая возможность. Вот. В январе был чемпионат республики, и вот как раз тогда тренер сказал то, что если хорошо пробежишь, тебя возьмут в сборную Якутска, и ты сможешь принять участие. Вот. Я хорошо пробежала, заняла первое место на 3000 дистанции. Вот. И так неожиданно уже все так закрутилось, завертелось, меня взяли в сборную. Потом сборную республики еще взяли, прикрепили к триумфу. И вот появились такие возможности проходить бесплатно в триумф и в медцентре там проходить обследование и массаж бесплатный. Дополнительные плюсы. Роскошный максимум, да, роскошный максимум Татьяны Артемьевой. Классно. Вот. Поэтому до игр Манчары больших объемов у нас не было. Мы поднимали скорость и выполняли такие довольно быстрые, короткие беговые работы. Весной, мае я съездила впервые в жизни на беговые сборы в Кисловодск. Тоже такие впечатления были классные. Именно когда твой отпуск именно посвящен только бегу и больше никаких серьезных планов. Бег, и вот в свободное время немножко мы путешествовали там поблизости, смотрели окрестности. Вот. И бегом тоже в горах там по трассе бежали к Эльбрусу. Вот классно было вообще. Это природа, горный воздух, вообще море впечатлений. Вот. Потом приехала, приняла участие в играх. Ну, пробежала. На отборе я хорошо пробежала, была довольна, но в играх немножко не получилось поднять форму, так скажем. Но я также пробежала, как и на отборе, не улучшила результаты. Но в обоих дистанциях 5 и 10 километров на 5-е место прибежала. Так, считаю, что неплохо. Ну, конечно, да. Не последняя. Среди топовых спортсменов пробежать 5-й. Причем, наверное, это профессиональные спортсмены же какие-то, да? Которые с детства занимаются. Таня имеет основную работу, да, и тренировки вписывает в свой график, и при этом занимает места, мне кажется. И любитель. Являюсь любителем, который начал бегать во сколько лет? Ну вот с 22 года я занялась серьезно, получается. Да, после 20 лет, получается, после 25. Нет, это было... Сколько мне было? 33, по-моему, да? В 22 году.
33 Ага, года? да, 33. Да, 33. А тебе сколько? Мне Ага. 32. Ага. Это мы вырежем. Ну, то есть, действительно, иметь основную работу, да, не быть профессиональным спортсменом, быть любителем, да, в 30 лет прийти в спорт и уже достигать таких высот, мне кажется, это очень дорогого стоит. Это, значит, человек дисциплинированный, это показывает на то, насколько он, как бы сказать, подготовлен, да, можно так сказать. Вот, ага, как раз после финиша на 100 километров меня же сразу интервью начали брать, и я там как раз сказала, что никогда не поздно начинать бегать. Вот, можно и после 30 начать. Вот. То есть не придумывайте в голове никаких ограничений, Ага, да, там никаких лишний рамок. вес, да, возраст, Возраст это вообще. ага. Или там, если вы работаете, все равно можно все успевать. Когда дети вырастут, тоже можно не ждать. Нужно пробовать все. Там Да. получится, не получится, там уже по ходу дела. Может вот настолько затянуть, что дальше больше И 100 километров. Самореализоваться в Ага. чем-то еще, да, вот Да. помимо основной профессии, да, то есть и в спорте, например. Очень вдохновляет на самом деле эта мысль, то, что никогда не поздно что-то начать и типа приносить результаты себе или кому. Кому приносят результаты. В себе? Да. так. А про 100 километров еще, да? Да, потом что после Манчара было? А, вот так. Вот, и после игр Манчары у нас оставалось всего 1,5 месяца, да? Где-то так. Ну, меньше 2 месяцев До чемпионата. Ага. И Ага. вот мы резко сразу подняли объемы, начали делать длительные по 40-45 километров. И максимальный недельный объем у нас составлял где-то 180 было. Ну, я раньше так никогда не бегала, тоже новые грани возможностей. Да. То есть для тела это тоже на самом деле ощутила, ощутимая да. нагрузка, потому что Нагрузки, особенно да, если были резкий сильные. подъем, это же может привести к каким-то травмам, да, то есть очень важно к этому как-то правильно Грамотно. подвести, да, грамотно Да, подвестись. восстановление очень важно. Массаж, баня и достаточный сон. И питание тоже должно быть таким сбалансированным. То есть все в совокупности. Да, все в да? совокупности. Мгм. Восстановление очень важная часть тренировочного процесса. Мгм. Результат будет, если будет все, типа, если всего поддерживать. И так все Объемы удачно. увеличивались. Да? Ну вот, получается, мы форсировали тренировочный процесс, но благо все сложилось удачно. Все тренировки были выполнены по плану. Тренер говорил, вот сначала мы планировали по мастеру пробежать, это темп 4:50. Вот, но потом в ходе тренировок он смотрел, анализировал, как мы бегаем, и говорит, вот вы сможете по 4:35 пробежать. И я тогда вообще, честно, не верила, то, что это реально. Но оказалось, тренер был прав. И я вот именно с таким темпом и пробежала всю дистанцию. Средний темп вышел 4:35. Стабильно. Надо слушаться тренера. Вот, поэтому надо слушаться тренера, надо все делать, как он говорит, все тренировки по плану выполнять. Вот. И подводка, тоже хорошо все прошло. Ну вот сам старт. Я старалась особо не загоняться, как-то абстрагироваться и именно занимать голову вещами, которые в моменте. Ну вот нам надо подготовить бутылочки, только об этом думаю. Особо накануне, особенно вот старта. Не думала, что вот мы завтра побежим, будет так сложно. Короче, старалась не загоняться. Именно думала о текущем моменте. Нам надо подготовить просто питание, бутылочки, там, нарезать бумажки, приклеить и так далее. Вот. И вот сам день старта, мы встали где-то в 4, по-моему, позавтракали своими макаронами. В то время мы
проходили сборы в Триумфе, жили, и там ночевали. Вот. И сразу поехали оттуда, там у нас трансфер был. Приехали участники из других городов, тоже в Триумфе поселились, и нас отвезли сразу на место старта. А каким ты запомнила забег на 100 километров? Был ли момент, когда хотелось сойти с дистанции, и что помогло продолжить бег? И вообще расскажи, как прошел твой путь в 100 километров. Вот этот вот. А сам забег? Да. Ага. Так, ну начала я достаточно ровно. Нет, сначала я пыталась держаться вот с девочками, но они бежали чуть быстрее, мне приходилось напрягаться, и поэтому я решила отстать и побежать в своем комфортном темпе. Ну, особо не переживала. Я последняя бежала, и особо так, уже подумала, все, наверное, я буду последняя. Главное пробежать по нормативу. Целевой темп я держу, и нормально. Первую половину было комфортно достаточно, 50 километров. Был же забег Оланхо, был марафон. Вот много народу бежало. Я этим себя развлекала, так сказать. Мимо пробегающих людей на них смотрела, махала всем. И вот мои беговые друзья, знакомые с обоих клубов, и Сюрюксаха, и Савинтим, они все, когда мимо пробегали, поддерживали очень сильно, махали мне: давай, Таня, молодец. И вот это меня очень заряжало. И вообще беговое сообщество все как будто меня поддерживало. Я замечала, вот на те, кто не бежали, стояли, так скажем, вдоль дистанции, все кричали, махали, было очень приятно. Вот. И до 60-го, так ровненько бежала, потом вот я начала пить колу и гель с кофеином. Это меня вообще еще больше зарядило, и я полетела. Темп увеличился где-то на 10-15 секунд, даже по 4:20, где-то даже начала бежать по 4:15. Но это было, конечно, опрометчиво. Я думала, до 70-го я так бежала, было вполне себе нормально. Вот именно в том периоде я смогла сделать отрыв и выйти на третью позицию, по-моему. Вот, ощущала себя нормально. И вот думала, 30 километров всего осталось, я так и добегу. Но к 80-му уже начала уставать. Как опытные бегуны сказали, так и случилось то, что гонка на 100 километров начинается именно с 80-го километра. Вот я уже начала подуставать, и эти 20 километров, они тянулись очень долго. Пришлось уже терпение, уже свой характер подключать. Вот. Самый критичный момент был на 92-м, наверное, километре. Вот ноги очень сильно забились, прям каменные стали, и пришлось прям очень сильно терпеть и бежать. Как стена, да, типа? Не то чтобы стена, просто закисление как будто было. Да. Ну и, наверное, общая усталость. Ноги прям деревянные стали. Но из-за того, что вот... Каждый шаг давался с трудом, да, получается. И из-за того, что оставалось всего 8 километров, в голове уже не было мыслей отступать или сойти, вообще такого не было. Были мысли только дотерпеть. Вот эти вот 8 километров прям дотерпеть. И там круг же был по 4 километра, и вот предпоследний круг, он был самый тяжелый. Потом уже, когда оставалось 4 километра, уже такое моральное облегчение начало приходить. Вот уже последний круг пошел из 25, последний. Вот. И я такая посмотрела на половине, на часы, 98 километров, и до меня только начало такое осознавание доходить в голову.
что вот я пробежала 98 километров, как такое возможно? Вау! И осталось всего 2 километра. У меня прям эмоции начали захлестывать, аж плакать захотелось в моменте. Было тяжело дышать. Ну, когда хочется плакать, дыхание же перехватывает, и я такая, блин, нет, не надо плакать, еще отвлекаюсь другими мыслями. И глубоко дышала, все хорошо. Осталось всего 2 километра, так успокоилась, отвлеклась и вот завершила гонку на последнем повороте. Вот когда увидела арку финишную, она была видна за километр. И я полетела прям на эту арку. Прям вообще радость переполняла, то что наконец-то финиш. А последний километр по сколько получился? Где-то по 4:10, по-моему. Но у меня, получается, уже силы на эйфории, были. да? Ага, Уже на на эйфории прям. Очень сильно же прибавила. Прибавила, да, ощутимо. И вот, как ты вначале сказала, то есть вот в моменте старта все же двинулись вперед, и ты оказалась в конце, да? Я вот тоже подумала о том, что все-таки не нужно пытаться догнать кого-то, это я вот тоже по себе знаю, да, то есть нужно следовать изначально своему плану. Если за кем-то начнешь бежать, то как будто бы можешь сбиться со своего темпа. И вот действительно, как ты говоришь, вот эта дистанция, она же очень длинная, это вот номер 42, 100 километров, да, ультрамарафонские дистанции особенно, да, там нужна именно какая-то тактика, то есть ты должна распределить силы так, чтобы тебе не стратить их в самом начале, чтобы там потом тянуть и что-то от себя, а чтобы там медленно начать, а потом постепенно наращивать, да, вот, и мне кажется, очень здорово то, что ты вот знаешь именно свой организм, свое тело, себя, и то, что ты в ладу со своей головой, своими эмоциями смогла построить вот эту тактику бега, то, что вы с тренером продумали вот это все и побежали, следуя своему плану, и выбежали вот на норматив серебряного, да, призера, да, чемпионата России, да, на 100 километров, то есть благодаря именно своей тактике. То есть, да, и норматив мастера спорта международного класса D вот выполнили. Очень, на самом деле, опытный поступок, наверное, в начале не гнаться типа за толпой, да? Да, это многие допускают эту ошибку. И вообще я вот со временем понимаю то, что надо именно чувствовать свой организм, и интуиция не подводит, оказывается, когда вот чуть-чуть как будто быстрее бежишь, это потом аукнется. Вот на примере последнего моего марафона я это поняла еще больше. Казанский. Я же бежала первую половину чуть-чуть быстрее плана, и вот потом мне это аукнулось. И там еще, конечно, был ряд ошибок. Я пропустила пункты воды из-за того, что неправильно поняла правила. Стоят, да? Расположение. Нет, там было в регламенте чемпионата России указано то, что спортсмен вправе принимать питание только в определенных пунктах. И там были написаны пункты, но не все. Оказывается, там другие для обычного марафона, которые были еще дополнительные. Я подумала, там нельзя брать почему-то. И пропустила пару пунктов. Из-за этого, обезвоживание пошло. И пульс уже подскочил, перешел ту планку, когда уже окисление не восстанавливается, закисляются мышцы. И вот я вторую половину дистанции бежала вообще на каменных ногах. Всю вторую половину марафона. Это было тяжело очень, чисто на характере. Не зря говорят «саханя ой», да? Вот это тоже опыт такой. В следующий раз я так делать не буду. Вот эти регламенты тоже вот придумывают, если честно. Могли бы сделать все пункты питания, пользуйтесь. Почему не придумают это просто я неправильно поняла сама. Да, просто тоже вот сами же не придумывают регламенты. Вот именно участники чемпионата России, да, должны там пить тут, а здесь там для обычных марафонцев. Сделайте нормальные пункты питания для всех, да, то есть без всяких ограничений, без всяких вот этих регламентов. Там, по сути, все были доступны, просто были оговорены именно пункты
продукты питания, там, где гели можно брать. Мы же свои собственные готовили бутылочки, и гели к ним прям привязывали. И помечали своими там флажками и так далее. Вот. А воду можно было брать, оказывается, везде. Они этого не написали, короче. Ну, не уточнили, и мы не поняли. Ну, такое первое участие в чемпионате по марафону было, поэтому от волнения всякие такие косяки. Ну, опыт. Ага, это тоже опыт. Я как главный задрот по пульсу хочу спросить, на 100 километров какой средний пульс получился на чемпионате? Довольно низкий был, 142, по-моему, средний вышел. Да, вообще круто. Ага, ну, у меня вот прям форма была прям очень... Прайм. Да, я была очень довольна своим пульсом, потому что при темпе 4:35 у меня пульс был 140-145, это в аэробной зоне. Ага. Вау. 30, да. Вот это очень тоже важно, чтобы Сердце было натренировано. на длинных дистанциях именно такой именно низкий пульс должен быть, невысокий, думаю. Да. Ну, надо натренировать сердце. Мгм. Мгм. Ну вот как раз-таки бег на низком пульсе тоже тренирует же, прокачивает сердце. Поэтому говорят, 80% тренировок должно быть на низком пульсе. И только вот быстрые работы надо поднимать Да. пульс на быстрых. Промолчу на этом моменте, что у меня. Но это чисто индивидуально тоже. У Да. некоторых высокий пульс — это норма. Да. У меня сам по себе от природы пульс низкий, поэтому все удивляются. Но я вот так же и на более высоком пульсе, когда другие бегут, я не могу. Допустим, на работах у меня максимально 176 вот поднимается. Тогда, когда как некоторые делают 180. Ага. У меня был 203. Это на водоканале. Ну, у меня, правда, высокий пульс у самой. И типа пульс покоя у меня 58, новая цифра недавно пришла, а это высоко. А у меня, кстати, на работах, вот я недавно, последний раз даже, когда РВИ же болела на той неделе, я все равно ходила чуть на тренировки, и вот мы последнюю работу делали, там у нас было 800 через 400 по 6 раз, и вот у меня был пульс 164 максимальный, вот на вот этих 800, которые вот этот, и я такая подумала, он был почему-то такой, типа, как оранжевая зона, я такая подумала, блин, типа, ну ладно, бегу дальше, короче. И этот, ну, вроде оказывается норм, да? То есть у людей еще там 190. Короче, индивидуально у всех. У меня на интервалах пульс 180, как за здрасте вообще. 175 это низкий еще. Так и должно быть, по идее. И от часов тоже зависит. Некоторые не очень точно отмеряют. Пульсометр желательно, Да, конечно. Ну, у надо меня тоже бы. нет пульсометра. У меня Гармин, и я такая верю Гармину, такая думаю, Гармин как этот отче наш. У нас вообще все, Саша такой, надо пульсометр, срочно. Ой, да, или именно вот на руку. Ну, сейчас стали модные вот эти вот. Эти ага, вот, да. коросы. Надо будет потом как-нибудь Да, приобрести. руку. Дорого стоит? Сколько стоит? Заказать в Китае 7 где-то. Может, Коросы, мы открыты для сотрудничества. Ваши пульсометры можем прорекламировать, уже рекламируем. Да, можем одеть и испытывать. или вырежем. Если сравнить тебя сегодняшнюю и ту девушку, которая только начинала бегать, что изменилось больше всего? Физически, психологически или отношение к спорту? Ну, все вместе, наверное, по чуть-чуть. Когда только начинала бегать, ну, как я говорила, мне не особо нравился именно сам процесс бега, я ленилась, еле-еле себя вытаскивала, и физически тоже был совершенно другой уровень. А сейчас вот мне именно сам процесс бега, я кайфую. Ну, конечно, бывают моменты лени, но не настолько это относительно, можно сказать, редко. Сам процесс мне полюбился. И, ну и физически я очень довольна, как я стала сильнее, выносливее, и морально тоже характер
закалился. Хочу привести пример про стоматолога. Ага. Я очень прям панически боялась стоматологов и ходить к ним. И вот когда однажды после ледового забега, как раз через неделю, я пошла на удаление зуба, мне его 3 часа удаляли по частям. И я настолько сидела сначала, вся напряженная, как обычно, очень боялась, прям пульс зашкаливал. И потом в моменте, ну, в течение, очень же долго удаляли мне, и в моменте вот пришли мысли, то, что я неделю назад умирала на забеге, мне было настолько плохо бежать, а сейчас я лежу в теплом кабинете, в кресле, ничего не делаю. Мне, в принципе, нормально, а бейсбол поставили, и ничего не болит, я не напрягаюсь, спокойно лежу. Почему я должна бояться? Вот, и после этих мыслей прям я успокоилась и расслабилась, и все нормально. И с тех пор, можно сказать, я нормально хожу уже к стоматологу. Эта фобия, можно сказать, прошла у меня благодаря бегу. Ну вот такие процессы запускает сам бег. Именно то раньше чего ты боялась, уже кажется не таким страшным. Все нормально. Я соглашусь, потому что иногда бывают какие-то такие дни, когда тебе надо пойти на какое-то мероприятие или тоже на какую-то медицинскую процедуру. И я вот думаю, я когда бегаю, я как-то расслабляюсь потом. И уже я вот думаю, вот если сейчас я побегаю, потренируюсь перед этим мероприятием, да, я потом как бы этот стресс выпускаю на пробежке, да, и потом я уже спокойно, уже такая думаю, так, все отлично, все пройдет хорошо, просто расслабься, просто иди и делай, короче. Вот, то есть бег действительно запускает какие-то такие процессы в мозгу, когда ты понимаешь, что ты сильнее любых обстоятельств, то, что все в жизни решает человек, и что нет вот каких-то таких непреодолимых проблем, то есть ты все можешь. Наверное, благодаря этому мы бегаем, да, в этом плане. Расскажи, пожалуйста, про систему присвоения нормативов. Вот, например, на чемпионате России в прошлом году на дистанции 100 километров ты пробежала на мастера спорта международного класса. И что необходимо сделать, чтобы его получить, и как строится вообще эта система? Ну, система присвоения нормативов как лестница, можно сказать, ступенчато поднимаешься, и перескакивать нельзя. Сначала разряды идут, после разрядов можно получить КМС, мастера спорта и дальше МСМК. Вот, МСМК сразу не присваивается, надо подтверждать 2 раза, получается. Надо пробежать по такому нормативу. Если бы ты с мастера спорта сделала его, то тебе бы его дали, да? А еще на все дистанции тоже разные, да? Например, если ты пробежала КМС на полумарафоне, ты не можешь 100 на сразу МСМК. А сразу нельзя. И там еще такие нюансы, то что соревнования должны быть официальные, это должны быть чемпионаты вот именно России, на коммерческих стартах не присваиваются. И вот, допустим, чтобы участвовать в чемпионате России, у тебя должен быть разряд, хотя бы 2-й или 1-й. Даже, по-моему, хотят убрать 2-й. Ну, постоянно нормативы меняются, вот эти правила меняются. Вот. Допускали 2-й разряд, сейчас хотят, по-моему, убрать. И вот сами нормативы тоже время от времени меняют. Вот недавно, совсем 4 мая, вышли новые нормы, и время сократили по многим дистанциям. Вот тоже, допустим, на 100 километров был норматив на МСМК 7 часов 52 или 53 минуты, а сейчас стал 7 часов 40. Вот 13 минут сняли. Это достаточно много. Ну да, для такой дистанции, тем более, да, ультрамарафонской, можно сказать. И вообще придумывают, да, каждый год какие-то бюрократические, да, усложняют. Да, там очень много нюансов. Ну, на самом деле же мир меняется, технологии меняются,
типа подготовка спортсменов, там кроссовки, те же, одежда, что-то. Я слышала, что сейчас бегают все в таких этих, как трико же есть, потому что оно тело обволакивает. И Аэродинамика весом, лучше. Это как Да. эти веллеры бреют ноги. Да, да. Ты побрила ноги? Я была в этих в леггинсах. Ну, если что, там все в порядке. В сентябре ты бежишь второй раз 100 километров. Да. Успехов тебе в подготовке тоже. Мы желаем удачи. И я в Тане уверена, как в швейцарских часах просто. Спасибо. Таня видит, Таня делает, Таня Надеюсь, все будет добьётся своих хорошо. высот. Ага. Еще пахать и пахать до сентября. Да. Да, действительно. Сейчас вот по 2 тренировки в день, да, получается? Ну, уже начинается. Уже эти наращивания объемов, да? Мгм. И вот мы пришли к самому интересному. Помимо бега ты начала заниматься дизайном медалей для забегов. Как ты пришла к этому, где нашла первый заказ и что ты почувствовала, когда впервые взяла в руки свою медаль, которую сама создала? Да, и как вообще, ну, этот процесс устроен? Вот. Ну, ага. Первый заказ, ну, так удачно сложилось. Роман Савин, он организовывал в прошлом году Финран как организатор, и он же мне предложил задизайнить медаль. Я с радостью согласилась. Ну, меня саму очень привлекает вот случилось комбо, так скажем. Я люблю бег, я люблю творить, творчество, и вот с радостью взялась за это дело. Было, конечно, страшно поначалу, то, что может не получиться, я могу подвести людей, там же надо заранее заказывать, и долго идут сами медали. Изготовление тоже какое-то время занимает, и доставка. Но благо все прям в срок успели. Я очень быстро придумала дизайн. Там было. Вот. Сначала, ну, я стараюсь завязать именно, чтобы по смыслу к тематике самого забега подходил внешний вид. И чтобы потом, после забега, У людей были какие-то эмоции, да, да? у людей были эмоции, им было приятно держать тактильно и визуально смотреть на свою медаль, и чтобы она была, ну, по смыслу взаимосвязана с тематикой забега. Вот. Да. И в Финране там есть типа копеечка. Да, в Финране вот я сделала как будто диаграмма, на сектора разделила медальку и часть сделала в виде монетки серебряной, золотой, такое сочетание. А еще какие медали? Вот, есть ли самая любимая из своих медалей? Ну, у меня всего их 3, получается. Целых 3. Третья сейчас в процессе разработки, еще изготавливается как раз прямо в это время. И вторая медаль какая была? Для алмазного забега зимнего. Тоже постаралась именно передать ощущение, то, что в холодное время года проходит забег, экстремальный забег. В виде снежинки там почти у меня получилось в синих оттенках. Да, очень красивая медаль, я видела. Участникам понравилась она. Вообще очень интересно на самом деле. Мне, например, не все медали нравятся. Потому что ты думаешь как дизайнер тоже. Вот. У вас в Тане в этом плане есть свой визуал, эстетика и так далее. Вот я, например, обыватель, человек, у которого нет такого образования там, дизайнерского, может быть, да, я вот просто вижу, мне нравится или нет. Вот я там, конечно, я думаю о посыле, о смысле, например, да, тоже интересно видеть медаль и понимать, что этот забег, например, был вот там Анкаран или там, например, это якутский полумарафон, да, и там, если это, например, снежинка, да, или льдинка, да, ты понимаешь, что это был какой-то зимний забег, да, вот. Я вот в смысле очень простыми вещами, вот именно эстетика, вот действительно какие-то эмоции, и потом я вот с гордостью так вешаю медали, даже так показываю там, вот я пробежала, я смогла. Вот. Это же наш трофей, получается, на долгие года.
Еще про мерч, да, хотели. Да, про мерч. Вот как раз мы хотели бы спросить, ты для Savin Team разрабатываешь мерч и разработала именно лого, да? Расскажи, пожалуйста, вот как это все строилось, как это началось и вот что ты создала? Вот, когда Роман отделился и было принято решение создать свой отдельный беговой клуб, мы вот старый костяк, который у него занимался, создали инициативную группу, и как-то все само собой так сложилось, естественно, ребята накидали идей, парни там начали рисовать лого, референсы по цвету девочки скидывали, стилистику общую, и так в коллаборации, в едином таком обсуждении вот это все, естественно, так родилось. Я собрала их идеи, логотип довела до ума по цветам, по оттенкам, по форме, чтобы было органично все. Вот. И дальше уже решили делать несколько видов одежды, там лонгслив 2 типа, футболки 3 расцветки и майки. У нас было 2 варианта. Вот майки вообще мне нравятся, капец. Вот эти белые, которые тут вот с этим Градиентом. Там еще узорчики сделали, вплели туда нашу коронную фразу Ромы и на спину тоже ее написали. И вот, меня так вдохновило, вообще, как скажем, я же создавала это для друзей, поэтому это было, так скажем, я воспринимала это не как работу, а как именно полет фантазии, свое творчество. И я прям оторвалась в плане Мне очень лонги понравились. Очень. Но я почему-то лонг не заказала, я заказала футболку, короче. Но я думаю, что в следующий раз повторится же вот это все. Я должна еще дорисовать майки дополнительно, и потом еще должны заказать. Все ждут меня. Вообще работать не по ТЗ очень круто же. Да, более свободно себя ощущаешь. И вот как раз-таки на лонге я прям проявила свою фантазию творческую. Там каждый рисунок со смыслом, с отсылками, и все имеет свою маленькую историю, смешные там всякие шуточки наши. Внутриклубные, да? Внутриклубные легли в основу этих рисунков. И на самом деле с гордостью носишь футболки. Я помню, когда мы бежали Анкаран вот недавно с Нургуяной Хавитановой, и я бежала в футболке Savin Team, и мы когда бежали 10 километров вдвоем, я такая говорю, я почему делаю эту футболку, типа, главное не финишировать в конце, чтобы футболка Savin Team не финишировала в конце. Но мы не финишировали в конце. Нургуяна получила 2-е место до 30 лет, по-моему, у нее была категория женщины. Вот мы с ней финишировали. Вот, и мы прям бежали, держались. Я говорю, главное, чтобы эта футболка не финишировала. В конце это будет очень обидно за клуб. Вот, а так, да, вот эти футболки, они получились очень такие тоже, да, вы делали под какую-то тематику уже, да, тоже? Вдохновились каким-то стилем? Да, вдохновились именно вот с 70-х, 80-х стилем, такой более ретро. Ну, я скажу, что это выглядит очень современно. На самом деле. Сейчас, такие тенденции. Девочки, смотрели референсы, кидали. И сам лого получился очень удачным. Именно вот Savin, как победитель, да, выигрывать, да. Такая игра слов. Да, и вот это вот именно дорожка стадионская, да, вот это вот. Стадионское или просто вот дорожное покрытие тоже можно бы сказать. Реально, до меня только доперло. Да, вот оно там есть на значке нашем. Вот. И здесь. Носки очень классные получились. Вот у меня носки, я их и в пир, и в мир, и на тренировке, и везде, и они не скользят. Вот. И там еще надпись вдохновляющая же. Да, и там, надпись есть, я могу только вперед. Или там еще есть другие носки, которые там немножко другая надпись. Это тоже шуточки такие. Я забыла вообще,
как-то пошла в этих носках на процедуры и лежу так. Который вот там вот с этим да, надписью, на пятке. Медсестра так посмотрела. Ничего не сказала, конечно. Но она поняла, да? Ага. Там про футболки что я хотела сказать-то? Вообще про чувство вот это вот, когда рисуешь, и потом сначала оно у тебя в голове, а потом на бумаге, так скажем, на экране ты это создаешь, а потом такое особое чувство видеть это воплощенным в жизнь, прям вообще очень радостно видеть, как ребята бегают в одежде, придуманной тобой. Это прям очень классно. И это порождает желание еще что-нибудь такое создать. Ага. И с медалями то же самое. Когда видишь, как люди получают медаль, созданную тобой, прям очень классно. Ты одновременно смотришь на забеги глазами спортсменки и глазами дизайнера. Что, по-твоему, делает старт по-настоящему запоминающимся для участников? Ну вот как раз-таки визуальное видение вот, стартового пакета, чтобы он был приятный глазу, наполнение стартового пакета, номерок красивый, и чтобы в конце вот получить красивую, достойную медаль, повесить себе на стену. Как символ того, как что символ через что человек пошел, как трофей, заработанный своим потом, своими ногами. Номера, кстати, дизайнер? Да, тоже делает. Да. Но у меня нету такого опыта. Вот только должна сделать для третьей медальки. А там весь комплект, типа, да, и номер. Ага, за дизайн. номер и медальку. мерч, наверное, да, там какая-то часть. Да. Ну, я вот только вот развиваюсь в этом, новые свои возможности. Успехов тебе и в этом тоже. Спасибо. И последний, наверное, вопрос, да, мы задаем его в конце всем, короче. Что значит для тебя бег? Бег — это уже, получается, мой образ жизни, такая метафора жизни, можно сказать, уже вплетенная. То, что во время бега можно прожить все эмоции, испытать все эмоции, от ненависти, страха, гнева до эйфории, радости. Да, бег — это маленькая жизнь. Каждый забег — это маленькая жизнь. Ты проживаешь все эти эмоции, и во время бега же нет масок, все по-настоящему. Ты испытываешь эти эмоции и не можешь скрывать ни радость, ни страх, ни вот усталость. Все видно на твоем лице, и это прям так по-настоящему. Бег подарил тебе друзей, да? Да, вот бег подарил мне очень много классных людей, друзей моих беговых напарников, с которыми я и сейчас рядом бегаю. Вообще количество моих знакомых, когда я начала бегать, увеличилось прям в разы. До бега я была таким, вообще не социализированным человеком, можно сказать. Дом, работа и все. И когда начала бегать, у меня столько новых знакомств появилось, столько вот друзей, единомышленников, и это прям очень радует, очень приятно мне. Хочу сказать, конечно, спасибо своим тренерам, моему первому тренеру Роману Савину и нынешнему Василию Афанасьевичу за то, что они вот возрастили во мне такого атлета, который добивается, занимает призовые места на чемпионатах России даже от самого там начинающего любителя. Вот. Хочу сказать спасибо моим беговым друзьям, потому что они всегда со мной рядом. Поддерживают меня, когда мне тяжело, когда у меня бывают периоды, конечно, усталости
не всегда меня поддерживают. Я могу прям сказать то, что я устала, мне плохо, и не всегда поддерживают. И на забегах всегда слышу слова поддержки, это очень помогает. Здорово. Таня, спасибо тебе большое, что ты сегодня к нам пришла. Спасибо, Мы что второй раз пришла. пришла. Да. Мы очень благодарны тебе за эту живую беседу невероятную. Я вот думаю, может быть, мы выпустим 2 подкаста. Один будет такой official, а второй будет типа как этот не выпущен. Мне кажется, мы все, что там сказали сейчас. Да, но мне кажется, как будто бы, да. Мне кажется, прям так хорошо получилось, короче. Да. То я что-то не досказала. То, что в прошлый раз говорила. Да? Или нет? Просто, в прошлый раз мы много этого же настраивались, что-то там поправляли, типа, а сейчас прям вот так. Да, ну если что, я предлагаю залить обе версии, ту версию выпустим, это official будет более, она будет и на Apple подкасте с хорошим звуком, и на всех площадках, а та версия будет только видео-версия. Ну, кто монтирует, тот барин, как хорошо. Вот, будем делать. Спасибо, что пригласили. Желаю прям развития вашего подкаста. Дальше какую тему? Нет уже. Да, вот мы так и подумали, что чисто беговой темы в Якутске нет. И мы такие, мы будем делать. Ну, мы еще опыта будем набираться. Более вот насколько бег сейчас обретает популярность. Вот, и думаю, будут слушатели. Спасибо. Вот, Спасибо, очень... что пришла, спасибо большое. Да, спасибо большое. Ага, Таня, еще раз спасибо большое, что ты пришла сегодня к нам, разделила с нами второй уже день, да, второй день. Вот, дорогие зрители, пожалуйста, подписывайтесь на нас, ставьте лайки, комментарии. Комментируйте, да. комментарии продвигают выпуски. Да. И с вами была твоя беговая история, Таня и Настя. Всего хорошего, всем пока. Пока. Пока.